Всем привет! Вы на канале SuperKit. Стало интересно смотреть телевизор на планшете и решил заказать тюнер T2, который работает от OTG порта microUSB. У меня уже был такой тюнер, но стоил он недешево, около $25, поэтому посмотрел вариант дешевле, тем более, что на момент моего заказа уже было пару положительных отзывов. Правда, из разряда продавец молодец, но товар еще не проверял. Людям, которые ставят такие отзывы, есть отдельный вопрос. Но, тем не менее, отзывы были, заказал. Получил посылку, на вид ничего не предвещало беды. Красивая коробка, неплохая комплектация, а именно вместе с тюнером идут две антенны. А также инструкция, в которой есть и как ссылка, так и QR-код для скачивания программного обеспечения, установив которое, переходим к подключению тюнера. Подключаю тюнер к планшету, который полностью соответствует требованиям и по железу, и по операционной системе, и перехожу к поиску каналов. И вот тут возникает самое интересное. Исходя из результатов поиска, тюнер нашел все 32 канала, которые есть в стандарте T2. Отображает их список, даже показывает, какая передача сейчас транслируется по телеканалу. Но на картинке только черный экран. Первым делом попробовал установить на другое устройство, а именно на телефон программное обеспечение и подключить тюнер к телефону, чтобы посмотреть, как он все-таки работает. Но симптомы оказались абсолютно такими же. Зашел на страницу AliExpress к продавцу тюнера, чтобы почитать отзывы других покупателей, и тут свои отзывы поправили даже те, кто писал, что продавец молодец, а также выставили свои отзывы те, кто заказал тюнер, пока он был новинкой, и не было возможности ознакомиться с отзывами других покупателей. Я понял, что проблема не с моим оборудованием или с тем, что что-то не так делаю, а с купленным товаром. У всех купивших такие точно проблемы, и нет ни одного человека, который бы написал, что данный тюнер работает. Скорее всего, проблема в недоработанном программном обеспечении, поскольку как-то же тюнер нашел каналы и даже показал название передачи, которая в данный момент должна отображаться. С продавцом ситуация вообще непонятная. Лично я сейчас с ним на стадии спора, но думаю, что так поступили и другие покупатели. А до открытия я долго с ним дискутировал. Он просил видео, где я могу подтвердить проблему. Я сделал ему видео, но также попросил сделать видео мне, на котором можно видеть именно эту модель тюнера и именно с таким программным обеспечением в рабочем состоянии, на что он мне прислал ссылку обзора на YouTube совсем другого тюнера, даже внешне. Вообще, продавец уже не может не понять, что с тюнером проблема, и что самому не попадать на спор и проигранные в этом споре деньги, а также не подставлять покупателей и не портить себе репутацию, вместо того, чтобы изъять товар из продажи, на момент того, как я делаю видео, он увеличил стоимость с 15 до $25. Странная позиция. Надеюсь, мне удастся довести спор до моей победы. Сейчас он просит отослать тюнер ему обратно, но я узнал на почте стоимость такого пересыла, и она близка к стоимости самого тюнера. И, естественно, будет из моего кармана. Поэтому я не согласился. Не рекомендую ни продавца, ни товар. Ссылку на этого продавца и его товар оставлю. Также оставлю ссылку на заведомо рабочий тюнер, который также был у меня на тесте. Правда, видео я об этом не снимал тогда. Оценивайте видео, подписывайтесь на канал. Обязательно будут еще видео о разных девайсах. Если есть вопросы, можете задавать их в комментариях. Постараюсь ответить на них. Всем спасибо за просмотр и до новых встреч.